Ботодавці за всі роки існування журналістської освіти не виробили жодного документа вимоги до освітян стосовно того, яким має бути журналіст. Ця ситуація змінена. В результате обсуждения национальной рамки квалификации в рамках проекта ⁇ Паспорт профессии ⁇ мы уже сегодня внесли в учебные планы и программы целый ряд новых дисциплин, которые обеспечивают специализацию журналист-мультимедийных изданий. Данная практика помогла также посмотреть, как работает печатное издательство каждый день. То есть посмотреть повседневную жизнь, как решаются практические задачи, как они подбирают материал. То есть на основе этого, в принципе, уже выносились какие-то правки в учебные программы. Для меня было всегда очень непонятно, когда я была редактором, кто эти люди, которые ко мне приходят работать. Проект «Паспорт профессии» поможет им в том, что студенты уже э, на входе в профессию а будут иметь понимание, что они будут требовать рынок, б они уже имеют возможность этому научиться. Ну, власне, цей тандем система освіти и работодавцы, он Надзвичайно корисний, цінний, якщо цей тандем проіснує, ми будемо мати змогу стажуватися, і не буде в багатьох з нас комплексу, що ми теоретично знаємо, як воно функціонує, але не маємо жодного досвіду, не ну, так би мовити, на кінчиках пальців.